Приехал к нам джип с посторонним скрипом в передней части автомобиля. В ходе диагностики было выявлено, что кончились колодки. Колодочки сейчас поменяем, выполним чистку, смазку тормозной передней оси, чтобы в дальнейшем ничего не скрипело, не закисало, направляющее вот здесь. Работа занимает порядка часа. И отдадим счастливому владельцу автомобиля с устраненной неисправностью.